Всем привет! Продолжение по облицовке этого камня камина. Вот. Сейчас я купил краску черную, температуростойкую. Вот. До 400 градусов температуру удерживает. Сейчас разрабатываем такую вот кисточку маленькую и швы эти все обрабатываем этой краской черной. Потом уже все это строится лаком. Будет все красиво. Итак, начал окрасить, потом все это бросил, потому что с такой кисточкой, даже хоть она самая маленькая, которая была, купил, все равно неудобно, где-то залазишь на камне, вот такие вот, получается некрасиво. Поэтому было поздно, магазины были уже закрыты, все это бросил делая и принес на следующий день. Купил я такую кисточку для рисования и думаю, ей будет получше красить. Поэтому сейчас продолжим. Ну, вы смотрите. Ну, в принципе, все практически. Сейчас я еще где-то швы и косячки подвергну, где-то что-то не домазал, потом цвет подруги и наляпал, распорядителем все это сотру. Вот. И получилась такая красота. Вот. Кому понравилось, ставьте пальцы, не забывайте. Подписаться на канал также не забывайте. Вот. И напишите в комментариях, как вам было, как лучше, красивее смотрится, как вот сейчас, или как было в самом начале, без этих швов покраски. Вот. В принципе, сейчас вот эти косяки убираю остальные, и потом уже начну все это скрывать лаком. Лаком скрою,
лак придаст камню эффект мокрого камня. Вот, ну, не знаю, может быть, я видео разделю на третью часть. Вот, ну, видно будет. В принципе, на этом все. Спасибо за просмотр. Ставьте пальцы, подписывайтесь на канал, чтобы увидеть окончательный эффект. Вот. Пока-пока. Ну вот тут столько примерно ушло краски мне на швы. Так вот на солнце свет. В общем, даже половина бутылки не ушло. Вот. Размер где-то высота 2,5 и так где-то 2 метра, наверное. Ну вот так вот все это получилось.